Ненависть, стреляющая в спину, греется у черного костра. Где же твои песни, Украина, младшая, коханная сестра? Где ты, крепость веры православной, или растеклась, будто смола, если крестоносные державы в киевские целят купола? И страшнее, чем раны ножевые, нам телеэкранные бои, где горят, как факелы живые, стражники молчащие твои. И сквозь вой, сквозь рев звериный, глядь, как петлю история творит, чудится, ты слышишь меня, батька? Эхо безответное кричит: что ж ты, батька, руки опускаешь, за какую прячешься вину, раненую птицей отпускаешь над Днепром летящую страну, она крылья битые простерла, дальники качая у реки, у России схватывает горло от любви, обиды и тоски. Кровь одна течет у нас по жилам, у нас мира общая добра, только б свои крылья не сложила птица над срединою Днепра.